Ну, и опять приветствуем мы вас у производителей, точнее белорусских производителей кронштейнов, которая называется серия Патриот кронштейны, а производитель под торговой маркой Арбалет. То, что мы вам обещали, продолжение вот с этим оружием, вот, как раз мы обещанное, так сказать, слово держим. Вот, хотели, задумка была одна, поставить сюда, значит, кронштейн для коллиматорного прицела, чисто для коллиматорного прицела. Вот. Почему? Потому что мы видели, так сказать, уже некоторые пытались производители, есть в интернете, можете посмотреть, так называемая гусеница, удачный вариант, вот, очень, я так считаю, вот, и э, ребята решили пойти дальше, то есть, как бы, поломали голову, давай что-нибудь изобретем интереснее, лучше и многофункциональнее. Ну, я так сказать, как всегда, я, человек хоть доверчивый, но скептически, скептически отнесся к этому, вот и сказал, да хрен у вас еще получится, <laughs> вот, лучше уже не будет. Вот, но получилось лучше. То есть, как бы, ну, мне нравится, что ребята творческие, кстати, самое интересное, не охотники, но ребята творческие до да дурения. Вот. Произвели, наверное, 3-4 образца разных вариантов, и Краштейнов э, потом вдруг осенило, все отбросили в сторону то, что до этого делали, вот и сказали, приезжай, увидишь. Но приехал, увидел, победил, так сказать, поехали, испытали, обалденно. То есть мне понравилось. Что понравилось, вот оно в наличии. Вот оно в наличии. Состоит из четырех элементов, из, на шести болтах. Вещь классная. Вот. Единственное, что я, как, как сказал, как всегда, ребята, говорят, самое главное, что любой прицел должен стоять, лежать ближе к стволу. Не надо стачивать, как обычно, здесь, чтобы поставить тогда вот ребята сделали классную такую гусеницу, но у них они стачили крепление антапки. А эти ребята сделали совершенно другой вариант. Вот, другой вариант и обалденный. Вот смотрите, значит, первое, что... Сейчас я, наверное, ключик возьму, показать. Вот. Посадили очень низко вивер, то есть взяли, ну, длину с, с допуском, так сказать, подлиннее взяли, потому что коллиматоры есть и коротенькие, как вот у нас в наличии, допустим, вот этот вот, кстати, классный пиладовский коллиматор, рекомендую, им пользуюсь сам на своем оружии. Вот, и есть, которые там, китайские там и прочие, которые с вывесом вот сюда, там по батарейке или что-то еще, там переключатель ниже, то есть посмотрели, надо бы как бы, чтобы еще <laughs> и, и такой вариант был. Потом сделали э, на всякий случай еще вот такую вот, блин, сказать, бороздочку прорезь. То есть по ней, между прочим, я думал, как это самое, здесь как, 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 как целик использовать, а там мушка. то есть получается не совпадение по высоте. Но самое интересное, что оказалось удобно просто по ней, по этому каналу, вот просто э, целиться. Скидываешь на скидку, ну, мы вам не покажем здесь сказать, в ролике, а на практике, это кто посмотрит, это действительно интересно получилось. И самое еще интересное, многофункциональность. Значит, снизу вот этот так сказать, клинышек нужно было просто вставить. Вот. А производители вот решили, разработали классную вещь вот такую. Сейчас я ее вставляю сюда, и мы сейчас видим, как это увидим, собирается. Вот. Небольшой вивер. Для чего? Для фонаря для цели указателя, для еще каких-то, я не знаю, может быть, сошки кому-то, что-то еще приспособление. Вот. Дополнительно. Сейчас покажу, как эта сборочка ведется. Вот. Ну, у нас мы тут единственное, что сейчас соберем, посмотрим. Мы чуть, точнее, они чуть сделали больше по диаметру, по-моему, две десяточки, чтобы подложить сюда какую-нибудь ленту. То есть сделали не впритык по, по образцу моему, но мой как образец не знаю. То есть как бы является ли он по диаметру ствола эталоном вот, или нет взяли с допуском вот, чтобы мало ли кого стволы чуть больше в диаметре, вот, будут чтобы можно было подложить или я лично подкладываю на, э, наматываю э, с э, малярную ленту вот. классная штука не накапливает влагу вот некоторые может быть парами подложат Собирается очень просто. Так, сейчас мы посмотрим по горизонту, по целику совпадения. Так, ближе сюда сделать. Вот вот. Можно вот сюда вообще загнать. То есть кому как нравится эстетичнее. Мне нравится, когда ближе сюда к цевью, то есть как бы заодно. Так. Ну вот видите, как она сборка ведется. Зажимаем. То есть вещь, конечно, получилась компактная, эстетичная. Значит, вот что у нас получилось. Называется это у нас Патриот, опять же, серия серии Патриот мр 18 ем Вот то есть с названием здесь Арбалет. Торговая марка сделана в Беларуси. Значит, смотрите, что у нас получилось наличие. То есть еще вот дополнительно взяли производители, вот здесь вот сделали, не стали округлять ничего, сделали с одной стороны плоскость, и с отверстиями, и с резьбой нарезанной. Мало ли кому что-то захочется, допустим, сейчас я боюсь осмеяться, как человек военный, как я тут говорю, ребята, а тут как бы, ну, понятно, сверху коллиматор, снизу, допустим, там фонарь или целеуказатель, а по бокам... И сам ответил на этот вопрос. Ну, почему бы не поставить гранатомет какой-нибудь, вот. или, допустим, для гранаты для стрела дымовой завесы, кабана, когда на вас побежит, вот, чтобы поставить дымовую завесу, у военного какого найдете на складе пару дымовых гранат. Конечно, шутка, но всего можно здесь, как-то, навешать, включать, может, какие-то сушки, ну, сделано на всякий случай. Вдруг, потому что, ну, у меня, допустим, это стояло одновременно было, что тоже стоял у меня и коллиматор, вот это самое, и стоял с одной стороны фонарь, снизу целеуказатель. То есть, как бы, ну, тут уже я мудрил, там, кольца придумывал, там, приваривал, там, что-то прикручивал. Но тут уже ничего мудрить не надо, так сказать, уже есть, есть на чем. Базы есть, то есть, и базы все идут параллельно, то есть, параллельно стволу, то есть. Вот, здесь э, сама планка сделана, с уклоном, то есть как положено цели к как раз вот эта дистанция, если провести линию, то есть она с кончиком сделана, то есть как бы для творчества, так сказать, есть э, еще диапазон. И можно, допустим, взять эту часть, перевернуть туда. Ну, может, кто-то захочет вообще коллиматор поставить. То есть, можно аж здесь и туда перенести. То есть, ну, как хочешь уже, крути, не крути. Сейчас посмотрим, как стоит коллиматор. Коллиматор стоит идеально низко идеально низко, то есть это мне очень нравится я не люблю когда вот высоко голову сдираешь там пощечники надо делать, там что-то еще лепить, крутить вот это для меня постоянно раздражает такие вещи когда приходится еще на приклад что-то сильно наворачивать здесь ничего сильно не приходится все легкое, все удобно, никаких нарушений балансировки нету там по-моему грамм 70 с коллиматор сам вот. и здесь наверное грамм там 100 с лишним сам кронштейн раз мне надо мне лично пощечники сюда не надо вот то есть я чуть вот оно могу ниже по целику могу выше то есть мне удобно то есть видите компактная, удобно сейчас вот так вот посмотрим снимите пожалуйста чтобы было видно как она на стволе лежит компактненько то есть никаких нагромождений ничего ну и конечно что запрещается делать наводить направление вот, человека, но ну, мы покажем, чтобы заснять вот это, если есть возможность, куда может повернуть, там выше, ниже, не надо, нормально. Ну, оператор кивает нормально, значит нормально все. Вот, поэтому то, что обещали, сделали, вот, действительно, что опять получилась толковая вещь от белорусского производителя, вот под торговой маркой Арбалет, серия Патриот. Ищите, смотрите, спрашивайте, сделано в Беларуси. То есть, я думаю, белорусы своим качеством не подводят. Все, всем удачи. То, что обещали, мы выполнили. Но остальное дело, так сказать, за вами. Покупайте, спрашивайте в торговых сетях. Спасибо, до свидания, ни пуха, ни пера.